Пришла всем спокойной ночи, говорит, а тут диван зашевелился. Милуська, ты услышала, что ли, что я иду? Ой, ты сонная девчонка. Все уже укладываются. Да, укладываются спать. Бусюсик, ты здесь спать будешь, да? Рядышком с нами на лежаночке. Ну, скажи, хватит целоваться, щихунья. Скажи, не хочу целоваться. Ни на ночь глядя, ни утром рано. Скажи, я же мальчик, и ты мальчик. Ты что со мной целоваться-то надумал? Пусть мне говорит, мамка, спасай меня от этого энергичного демоненка. Сюзик, идем, Бусечка. Ой, девчонки. Хотела сказать, девчонки, тут и мальчонка один. Ну, конечно, шейх и тут, и там наш пострел, везде поспит. Лялюшка, все, скажи, я спать приготовилась. Я, скажи, нашла себе удобное местечко. И буду спать на мягеньком, да? Феюшка, тут милуська, да я тебя поглажу, я всех-всех поглажу. Всех успею погладить. Обязательно, а как же без этого? Ой, Вигуся. Потикушка. Сейх, ты чего разбесился на ночь глядя? Еще детей разбуди. Я тебя заставлю им колыбельную петь, если детей разбудишь. Да, заставлю. Заставлю петь колыбельную. Ой, вы наши хорошие. Давайте сил набирайтесь к новому дню. Как к ним подойдешь, они бесятся. Вон две девчонки спать легли. Молодцы. Бусю взял, растребушил, а? Тебе не стыдно? Бусечка наш пожилой товарищ. Так спал хорошо. А ты, бессовестный мальчонка. Ну, а тут три наших красотунки спят. Три красоты спят. Вот. Сильно громко возле них нельзя говорить. Иначе они побегут и беситься начнут. Тоже всем милота наша желает спокойной ночи, замечательных снов. И увидимся с вами со всеми завтра, завтра, наши дорогие.